дня! ви дивитесь телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Це програма країна здоров'я. І сьогодні будемо говорити про проблеми в інтимному житті, проблеми в сексі, які можна характеризувати двома словами: доктор, у мене ето. І я думаю, що далі я б не зміг взагалі завершити цю фразу, якщо б я звернувся до лікаря-психіатра сексопатолога у прямому ефірі. Зустріч з ним. Дочекайтеся. проблемы в сексе будем говорить с доктором, психиатром и сексопатологом Ириной Щербаковой. Добрый день. Добрый день. Есть какие-то определенные проблемы, которые возникают чаще всего у женщин в интимной жизни и у мужчин? Ну, если говорить о женщинах, то у женщин чаще всего это возникает проблема анаргазмии. То есть это отсутствие, либо не такое частое получение оргазма, вот, а также это снижение либидо. Uh -huh. А у мужчин? А у мужчин чаще всего это проблемы с эрекцией, это эректильная дисфункция, которая чаще всего возникает на фоне так называемого тревожного ожидания сексуальной неудачи. Uh -huh. То есть мужчины, они все настроены не на победу, наоборот, в своей жизни, а большинство настроены на неудачи об этом дают. а вдруг если что не получится к сожалению как раз проблема в том что мужчина настроен из именно на победу угу. вот и он на этой победе очень сильно сконцентрирован и поэтому когда у него возникает какая-то проблема связанная с отсутствием либо с силой эрекции вот, то мужчина на этой проблеме очень сильно концентрируется вот и к сожалению, мы получаем синдром тревожного ожидания, сексуальной неудачи. Так. А вообще, вот как бы секс как процесс, это всегда победа, то есть вот э, или не бывает побед без поражений? Ну, если говорить о, о победах, либо поражениях, то в принципе в сексе не может быть либо победы, либо поражения. То есть секс это обоюдный процесс, в котором Победой будет получение обоюдного удовольствия. Вот. То есть, если этого удовольствия нет, то, то тут уже надо решать проблему и разбираться, почему кто-то из партнеров не получает удовольствие. Это вопрос от девушки, от сотрудницы. Могут быть отношения после первого неудачного секса, она спрашивает. А что мы имеем в виду под первым неудачным сексом? Ну, первый вот неудачный... Первое. Вот э, молодой человек встретился с девушкой. То есть первый не первый неудачный секс в данной паре. В данной паре, да. Вот, конечно, может быть и нормальные взаимоотношения, и сексуальные, и межличностные отношения, поскольку первый сексуальный опыт в паре он достаточно часто бывает не очень удачным, поскольку каждый из партнеров волнуется, каждый из партнеров переживает, то есть и в принципе это нормально, Но все, все же мы люди. Все люди, все человеки. Все люди, да, точно так же как и у женщины может болеть голова, может быть усталость, какая-то стресс на работе, так и мужчина, он же тоже человек и у него точно такие же могут быть проблемы. Поэтому ждать от мужчины, что он всегда будет в полной боевой готовности, несмотря ни на какие жизненные обстоятельства, ну, это по меньшей мере, неправильно. Uh -huh. uh, есть такое распространенное мнение со стороны женщин, что, в общем, вы мужчины хотите только одного, а женщины говорят, а мы на самом деле не такие, и нам не надо так часто, как вам надо. И вообще мы не можем вот так вот, вот, вот по, по, по щелчку, нам нужна определенная обстановка, атмосфера, состояние, нижнее белье, кольца, шубы, а потом уже... Ну, это действительно достаточно распространенное мнение. Вот но ну, действительно оно возникло, потому что если говорить о мужчине, то все-таки для мужчины возникновение реакции это как бы более быстрый процесс, и мужчина более как бы, в данной степени он больше готов, более быстро готов к половому акту. То есть если говорить о женщине, то действительно, женщине для того, чтобы подготовиться к половому акту, то есть, чтобы достигнуть определенной степени сексуального возбуждения, ей нужна действительно определенная подготовка, которую мы называем прелюдией. То есть это должна быть определенная нежность, определенные ласки. Вот. И только после этого женщина действительно будет готова. Да, есть определенный процент женщин, и в жизни женщин бывают ситуации, когда действительно женщина загорается в одну минуту, и, ну, что называется происходит так быстрый секс. Mm -hmm. вот, но это скорее исключение. Совсем и правильно. если сравнить, вот мы же идем в Европу, да, у нас возможно там в середине следующего года будет безвизовый режим. Как европейцы, насколько они сексуально активны? Может быть, мы украинцы пассивны и нам не только нужно повышать, понижать, точнее сказать, там бороться с коррупцией, а еще и повышать свою сексуальную активность для того, чтобы получить тоже безвизовый режим и ездить в Европу. Ну, я бы сказала, что все-таки украинцам надо не повышать либо понижать сексуальную активность, а в первую очередь развивать так называемую культуру сексуальных взаимоотношений, поскольку проблема у нас в основном с этим. То есть у нас отсутствует культура именно секса. То есть, во-первых, если даже вот так вот сравнивать с Европой, то в Европе незащищенный секс это в принципе нонсенс. В Украине это норма. То есть тут можно говорить и о материальных стоимости, материальной стоимости этих противозачаточных средств, ну, мы говорим о презервативе в данной ситуации. Вот. Ну и также о том, что мужчины категорически не хотят использовать в большинстве случаев презерватив, потому что неудобно, потому что не чувствуется, потому что еще масса причин приводится. Вот. А женщины в угоду своим любимым мужчинам, как бы, ну, соглашаются с этим, говорят, ну, ладно, не хочешь, не надо. Угу. Вот, а ну, потом начинается масса проблем. У нас в культуре получается шароварщина, а в сексуальной культуре культуре у нас безалаберщина. Да, это действительно так, и даже если говорить об элементарном уважении партнеров друг к другу, то это тоже, к сожалению, далеко не всегда норма. И будем говорить про то, как экономические и политические проблемы влияют на украинских женщин и украинских мужчин в следующей части нашей программы. И снова можем сравнить, наверное, украинцев и европейцев. Им там хорошо, у них зарплата 3000 евро, да? Они могут себе презервативы э, позволить, да? Э, сколько угодно раз в неделю. А мы как бы экономим. Поэтому, может быть, у нас есть и без это такое. У нас есть экономические и политические проблемы. Насколько они влияют на меня, как на человека, который, там, может быть, не готов к сексуальным отношениям раз в неделю? К сожалению... Та политическая, экономическая ситуация, которая происходит в Украине, действительно очень сильно отразилась на сексуальной жизни людей. Потому что я вот последние, наверное, в течение последнего вот года очень сильно сталкиваюсь с проблемой, что изначально либо мужчина, либо женщина приходит на прием с жалобой на снижение либидо. То есть отсутствие желания, либо снижение желания заниматься сексом. Вот. Но когда же действительно происходит осмотр этого пациента, когда происходит с ним разговор, то выясняется, что, к сожалению, не Проблема либидов в данной ситуации. А на первый план выходит проблема невротического характера. То есть это неврозы, которые сейчас очень ярко выражены. И выражены они, к сожалению, у детей, начиная, ну, наверное, лет с 15 и 16. То есть такие уже дети попадают на прием. То есть не говоря уже о людях более зрелых. И очень часто это мужчины, которые вынуждены содержать семью, и на которых вот этот стресс, опасения потери работы потери своего статуса, потери каких-то материальных благ очень сильно отражается, потому что он не может бросить семью, оставить семью без денег. Вот, и поэтому действительно, ну и конечно, то, что неуверенность в завтрашнем дне, то это также все способствует тому, что у тех личностей, которые склонны к этим расстройствам, действительно развиваются неврозы. Как спасти э, главу семейства от неврозы для того, чтобы он все-таки вернулся в семью э, полноценным мужчиной? Ну, если мы будем говорить о, о том, что, конечно, проблему легче предотвратить, mm -hmm. чем ее решить. Вот. То есть для этого женщина должна создать для мужчины ну, максимально комфортные условия ну, его нахождения в семье. То есть никто не говорит о том, что женщина должна полностью бросить себя и заниматься только мужчиной. Нет. Но действительно, мужчина должен понимать, что дом это его крепость, то есть это то место, где его всегда ждут, где он сможет расслабиться, где его поймут в любой ситуации и где его примут любым. Будь он богатым, будь он бедным будь он с трудностями какими-то. То есть он должен понимать, что в любом случае семья его поддержит. Вот. А, к сожалению, у нас много женщин, которые начинают действительно мужчину упрекать тем, что у него снизились доходы, появились какие-то проблемы, и требовать все больше, больше, больше. То есть, и тем самым мужчина не может расслабиться, не может снять этот стресс дома. И таким образом еще больше загоняет себя в проблему невроза. Говорят о том, что есть какой-то определенный возраст для того, чтобы начать интимную жизнь. Сейчас это он все сдвигается в сторону детства, уже там 15-16, у нас есть программа, там беременная в 16 лет. Я думаю, что дальше может быть и в 13 лет, второй сезон будет в 13, и третий сезон может быть уже в 12 лет у этого телеканала. Когда можно начинать уже интимную жизнь? Интимную жизнь нужно начинать тогда когда и молодой человек, и девушка готовы к тому, что от этой интимной жизни могут быть последствия в виде ребенка. Вот, потому что, к сожалению, от этого никто не застрахован. Вот, и когда уже действительно и мужчина, и женщина, в данном случае мальчик, девочка, встречаются, они, в первую очередь они должны понимать, что они будут делать в случае беременности. Вот, поскольку начать половую жизнь можно в принципе в любое время, то есть мальчик у него как только он доходит до периода полового созревания, у него уже появляются эрекции, в принципе он уже готов начать половую жизнь. Uh -huh. Вот у девочки тоже сейчас очень сместился возраст, когда действительно уже вот этого полового созревания, вот и поэтому тоже в принципе ее организм к началу половой жизни подготовлен так же раньше, чем даже у наших родителей. Вот, но тем не менее, а что потом? Вот. Ну и плюс тоже можно говорить о том, что девушка далеко не сразу начинает получать удовольствие от интимной жизни. Для этого нужно определенное время. Вот. Тому що часто приходять в 18 і в 20 і в 25 лет, которые говорят, що что... а собственно говоря, да, я начала половую жизнь життя 14-15, но я так до сих пор и не испытала оргазма, Я не получаю от этого ні удовольства, ні ще. Тобто я займаюся сексом тільки значить, що моему молодому человеку це нужно. І у наступній частині нашої програми будемо говорити про те, чи видно по людині, якщо в неї є якісь проблеми сексуального характера у наступній частині нашої програми. А в студии у нас доктор-психиатр и сексопатолог Ирина Щербакова. Видно по человеку, что у него есть какие-то проблемы? Он там ручку как-то крутит все время в руках, запинается, мысли у него где-то теряются, да? Он носит очки, там, трет глаза или что-нибудь еще. А мы в данной ситуации говорим о проблемах сексуального характера? А, обо мне. Вот. Но если мы говорим о том, можно ли выявить у человека какие-то проблемы с сексуальным здоровьем, то, скорее всего, нет. То есть по человеку, вот увидя человека первый раз в жизни, то есть, конечно, нет, мы не скажем, что у него есть какие-то проблемы. Но если мы начинаем с этим человеком общаться, ну, допустим, как, как девушка может выявить, что у мужчины все-таки заподозрить о том, что у мужчины есть какие-то проблемы, то действительно, это молодой человек чаще не уверен в себе. Вот он закомплексованный несколько. То есть девушка это чувствует, что... Батан. Ну, не столько батан, сколько действительно человек с массой комплексов. Вот. Ну, и также возможно, что этот молодой человек, он будет оттягивать начало интимных отношений, все дальше, дальше, дальше. То есть рассказывать, что нет условий, нет каких-то желание, голова болит, задержался на работе уже не до этого. То есть ну, причин массу найдет, но он будет вот действительно оттягивать вот этот момент начала интимных отношений. И еще раз про Европу. Вы видели сегодня трансляцию с Верховной Рады, когда нашего премьер-министра взяли за... применили борцовский прием, такой распространенный. Я подумал сразу про однополые браки. Есть вообще проблемы в однополых браках сексуального характера? между мужчиной и мужчиной, между женщиной и женщиной. У них тоже там как-то вот распределяются роли такие. И обращаются ли к вам э, лесбиянки и гомосексуалисты? Вы знаете там вот не знаю вот что-то она как-то ведет себя не так? Ну если мы говорим о гомосексуальных парах, то да, действительно они обращаются, вот и у них точно такие же возникают проблемы, как и в гетеросексуальных парах. То есть они такие же люди, как и мы с вами, то есть и у них такие же точно проблемы, и точно так же они хотят решить эти проблемы, и точно так же хотят, как и мы, наслаждаться здоровой сексуальной жизнью. Почему после, во время кризиса наступает бэйби-бум? А, люди уже меньше да, ходят во всякие развлекательные центры, наверное, в ночные клубы и остаются дома, экономят деньги, и, соответственно, через 9 месяцев появляются дети. Вот. ну и это тоже играет роль вот ну и, а, опять же таки вернемся к теме о контрацепции mm -hmm. то есть нехватка не денег на элементарные противозачаточные средства которые значительно выросли в цене и далеко не каждому они уже доступны вот а скажем так чтобы женщина могла сделать аборт если это ребенок нежелательный то к сожалению и опять же таки, и нехватка денег, поскольку это достаточно дорогое удовольствие. Вот, но и не каждая женщина готова морально, готова физически пройти через эту процедуру аборта. К счастью. Поэтому действительно, дети рождаются, что уже делать? В Крыму мы так понимаем, что где-то через 9 месяцев после вот этой энергетической блокады будет просто прирост колоссального населения. Ну, тут тяжело сказать, что будет в Крыму, но, честно, как бы, я искренне пожелаю, чтобы, чтобы у всех людей, у которых, которые хотят родить малыша, чтобы он поскорее появился, и чтобы действительно этот малыш рос здоровым, счастливым, несмотря ни на какие материальные, моральные, политические и другие устои. 2016 год, Новый год на пороге. Как вы думаете, проблем в Новом году с сексуальным здоровьем у украинцев будет больше или все-таки с каждым годом их становится все меньше, меньше, люди читают, люди разбираются, появляются доктора, психиатры, сексопатологи, и мы как-то, в общем, э, сексуальная культура у нас так вот есть уже там зачатки. К сожалению, с каждым годом проблем становится все больше, больше и больше. Почему? Потому что у нас сейчас секс — это, в принципе, общедоступные. То есть это и доступность информации, и доступность занятий сексом, начиная с детского возраста. Вот. И при этом полное отсутствие, несмотря на вот все эти информационные моменты, полное отсутствие адекватной, правильной, качественной информации о половой жизни. Потому что... Очень часто, действительно, приходят люди, которые не знают элементарных просто каких-то моментов о сексуальной жизни. То есть у нас, к сожалению, если у нас девочкам еще мамы как-то рассказывают, и то чаще это рассказывание о желательной беременности, чем о каких-то других аспектах. Но все-таки еще девочкам еще кое-как рассказывают. Вот, то мужчин никто не учит тому, как правильно обращаться с женщиной. Вот, то есть, да, им рассказали, что такое половой акт, что с этим делать, вот, но как действительно, как доставить женщине удовольствие, что мужчина должен делать во время полового акта, то, к сожалению, этого никто не учит, и даже действительно элементарных физиологических каких-то особенностей, что женского организма, что мужского, информации очень мало. Угу. То есть, если во всем мире произошла сексуальная революция, то у нас произошла сексуальная деградация. В принципі, да. З нами сьогодні був лікар-психіатр-сексопатолог Ірина Чербакова. Говорили про те, наскільки ну взагалі є проблеми сексуального характеру у українців. Дякую, що завітали до нас. Вам дякую. Це була програма Країна здоров'я. Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт Соскраїна.ком залишати назву цієї теми, і ми будемо тут її обговорювати. А ви бачите телефон? Це для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.